Утром поступил заказ на базу. Подъехал я. Человек присел ко мне в машину, назвал адрес, привез его на адрес. У него денег с собой не оказалось. Сказал, что оплачивать не будет, зашел во двор, после чего вышел со двора уже с оружием. После чего я вызвал сотрудников полиции. Подъехали друзья. Он зашел во двор к себе обратно. И спустя 2-3 минуты первый выстрел произошел в воздух, после чего я испугался. В этот момент подъехала, подъезжала полиция и произошел второй выстрел уже в сторону ворот. Он в находился. И уже дальше уже подъехали сотрудники полиции и уже сотрудники полиции задерживали его на месте. Услышал по рации крик о помощи нашего сотрудника. Приехали на место происшествия. Человек закрылся во дворе. Начал стрелять первый в воздух, второй в калитку. Приехали сотрудники полиции и задержали данного гражданина. Он тот не хотел рассчитываться, вот поэтому так оно получилось. Он во дворе стрелял, со двора стрелял и просил, чтобы мы зашли во двор, но мы не зашли. Ждали, просили его, чтобы он вышел на улицу, но он сделал второй выстрел в ворота. отсюда приехал только с этого.

Поліцейським ізмаїльського відділу поліції проводиться досудове розслідування за фактом хуліганських дій з боку місцевого мешканця. Чоловік через сварку з таксистом здійснив два постріли: один у повітря, інший у ворота власного домоволодіння. Наслідок пострілів ніхто не постраждав. Його дії наразі кваліфікуються за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Зараз триває слідство, встановлюються усі обставини цієї події.